В течение ночи сегодня было допрошено уже более 180 человек, назначены экспертизы, проводились другие следственные действия, и работа продолжается. Вообще, сепаратистские действия все... Э это последственность службы безопасности Украины, то есть вот они должны дать оценку и антимайдану и так далее. Работа милиции связана с тем, чтобы не допустить насилия, то есть и грубого нарушения общественного порядка. Мы их отпустили, 181 человек. Проводим расследование, будут даны какие-то... Да. 180 человек, это все запорожцы, один человек из марганца.